Приветствую вас, мастера. Сегодня у нас на обзоре вот такой вот замок испанский, фак шестипиновый. Инструмент был сделан в кратчайшие сроки, без анодирования, без ничего, но зато работоспособный. Может открываться, закрываться влево-вправо, поэтому работает он и в ту, и в другую сторону. Только вправо надо будет облегчать и играть силой натяжения. Ставили мы замочек, в замочек инструмент. Стараюсь максимально хорошо показать. Это работает. Сейчас у нас задача, мы открываем влево. Работаем по делениям. Замок не разбирался, но пины тут интересные. С защитой. Но тут и есть еще нюансы. Сила натяжения небольшая. Итак, это первый вариант замка. Я ослаблю вот эти тиски. И в данный момент заблокировался. Ну, у меня два замка, мало разобрался. Но в данном случае здесь шестая, пятая и третья позиция блокировочные пины. Такие есть при открытии. Сила натяжения небольшая. Нажимаем вот на шестую, пятую позицию легонечко. Прокручиваем. Опять заблокировалось. Мы повторяем ту же самую операцию. И на третьей позиции. Все. Инструмент можно вытащить. Теперь покажу, как в правую сторону. Она немного будет дольше. Будет видео дольше. Сила натяжения небольшая. Так, работаем по щелчкам. Не могу сказать, какие тут за фигурные пины. Самая высокая высота вот здесь вот. Это четвертая позиция. Немного тяжковато проходит, значит мы ослабляем силу натяжения. И идем дальше работать по другим позициям. Это единственный такой недостаток. Потому что очень высокая, если присмотреться на ключе, аж продавлено фрезерование. Всегда ослабляем, когда опускаем ручку манипулятора в какой-то позиции, чтобы можно было легко опустить пин на нужную позицию. Вот это в эту сторону недостаток. Поэтому немного будет дольше открываться. Скакивает, но это ничего страшного. Приходится поправлять.
я вам показываю, что в эту сторону тоже можно. Но опять же там заблокировалось. Мы вот помним, что третья позиция, пятая, шестая. Она на блокираторе. Ну и легонечко. Сила натяжения небольшая. То, что происходит, выскакивание пинов вот из этого игрушка. Ну, если сказать, что этот инструмент изготовлен буквально за 5 дней, как требовали нас спецслужбы, то это недолго. Да, эти блокираторы тоже будут усложнять, как говорится, само аварийное открытие. Тут у нас по-любому получается, что мы передавливаем и блокируется. Надо не забывать об отстреле. Это важно. Видите, даже с 3 пинами можно повозиться. Кто-то может подумать, что может переброской проще. Думаю, что не получится. Тут получается 2 блокировки. Вот. Акс и третью позицию. Да, защита от открытия есть. Ну, сейчас проверим, или можно вытащить инструмент. Инструмент вытащить нельзя. Придется дорабатывать все полностью. Само открытие. Все. И мы можем разблокировать. И еще один вариант замочка. Этот замок с блокираторами, обратите внимание, имеет такую бронезащиту, скажем так. И вот этот вот замочек, который не имеет никакого защиты. Мы устанавливаем. Тут намного проще. Не имеет блокировки. Устанавливаем. Как говорил, сила натяжения небольшая. Если ничего не происходит, мы отстрелили, потому что где-то пины передавили.
И тут без проблем. Все, спасибо за внимание.